Важный гость в Таджикистане. Талибы делают заявление и останавливают войну. Подписывайтесь на обновление, точно будете в курсе всего самого интересного. Таджико-Азербайджанский инвестиционный форум состоится в Душанбе 4 апреля этого года в рамках государственного визита президента Азербайджана Ильхама Алиева в Таджикистан, сообщает Госкомитет по инвестициям и управлению госимуществом Республики Таджикистан. Целью проведения форума является поиск инвестиционных возможностей в сферах промышленности, энергетики, туризма, транспорта и развития, экспорта, говорится в сообщении. На форуме ожидается участие более 150 участников с обеих сторон, включая руководителей и должностных лиц министерства и ведомств, предпринимателей, инвесторов и представителей компаний и предприятий различных сфер экономической деятельности Таджикистана и Азербайджана. В рамках форума участникам будут представлены инвестиционные возможности в сферах туризма, промышленности, энергетики, услуг и других сферах. Ожидается подписание новых документов о сотрудничестве между субъектами государственного и частного секторов двух стран. Напомним, что в начале апреля в Таджикистане еще с госвизитом ожидают президента Туркменистана Сердара Бердымухамедова. Как сообщили в пресс-службе главы государства, визит намечен на 10-11 апреля. В преддверии визита туркменского президента пройдет первое заседание делового совета Таджикистана и Туркменистана, а также бизнес-форум предпринимателей двух стран. Как вам такая активизация Таджикистана? А суд в Астане признал олигарха Кайрата Баранбаева виновным в хищении в особо крупном размере и приговорил к 8 годам лишения свободы. Помимо тюремного заключения, суд постановил конфисковать имущество казахстанского бизнесмена. Два других фигуранта дела – это генеральный директор Азия-Газ Чунджара Манна Ханов и бывший заместитель председателя правления Газакгаз Таир Женузак. Также получили на 8 лет колоний каждый. Все они признаны виновными в хищении 14,5 миллиардов, около 32 миллионов долларов при перепродаже газа национальной компании «Газакгаз». Всех осужденных пожизненно лишили права занимать должности на государственной службе. Суд также принял решение внести представление на имя президента Казахстана о лишении виновных в хищении всех госнаград. Осужденные будут отбывать наказание в колонии средней безопасности. Стоит отметить, что Баранбаев – это бывший сват первого президента Казахстана Нурсултана Назарбаева. Дочь бизнесмена была замужем за внуком бывшего главы государства, сыном Дариги Назарбаевой. Олигарх входит в число богатейших людей Казахстана. Согласно данным Forbes Казахстан, на октябрь 2021 года он на паритетных началах с Сержаном Жумашевым владеет бизнес-центром и торгово-развлекательным центром, является единственным собственником подземного ТРЦ Алмалы и еще десятка предприятий в республике. Как вы относитесь к такой ситуации? Проворовался, значит, отвечаешь, а не как у нас в Таджикистане. Проворовался, дай откаты и забыли. А сотрудники управления по борьбе с наркотиками провинции Герат, расположенной на западе Афганистана, начали кампанию по борьбе с культивированием мака. Об этом сообщил афганский телеканал Толо Ньюс со ссылкой на правоохранителей. Наша операция продолжается. Сотни акров земли Рухани. Как указывает Толо Ньюс, кампания по уничтожению маковых полей стартовала незадолго до начала сезона сбора урожая. Отмечается, что сотрудников управления по борьбе с наркотиками сопровождают силы специального назначения. По информации канала, фермеры провинции Герат призвали сформированное радикальное движение «Талибан», Временное правительство Афганистана, помочь им с выращиванием альтернатив. Президент Беларуси Александр Лукашенко, выступая с посланием Национальному собранию, предложил формат немедленного перемирия в Украине. По его словам, боевые действия должны быть остановлены без права перемещения группировок войск и переброски оружия и техники. Попробую рискнуть и остановить боевые действия. Объявить перемирие без права перемещения группировок войск и переброски оружия и техники. Если Запад опять использует это время для обмана, то Россия будет обязана задействовать всю мощь ВПК и армии, и объединенный уран, и обогащенный уран. «Военные поймут меня», — сказал президент Беларуси. Президент убежден, что переговоры надо начинать именно сейчас, а не позже. Остановиться надо сейчас, пока не началась эскалация. Эскалация, когда уже пол Украины просто снесено российскими войсками, разрушены дома, убиты сотни мирных жителей, и это, по его мнению, эскалация еще не началась. Александр Лукашенко утверждает, что народу Украины нужен мир, но это желание никого не интересует якобы на Западе.
а не Россию, которая напала. Ну да ладно. По его мнению, переговоры по мирному урегулированию ситуации в Украине должны вести без каких-либо предварительных условий. При этом Лукашенко раскритиковал запрет президента Украины Владимира Зеленского на ведение мирных переговоров с Путиным. В октябре прошлого года президент Украины Владимир Зеленский утвердил решение Совета национальной безопасности и обороны страны об отказе от переговоров с Россией, пока ее возглавляет Владимир Путин. Киев настаивает на урегулировании на основе украинской формулы мира, которая предусматривает в том числе прекращение боевых действий и вывод российских войск с территории Украины, что является справедливым. Вы согласны? У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!